У меня возникло четкое ощущение дежавю. У меня было ощущение, что мы вновь вернулись в 15-16 год в тот уровень дискуссии. И мы снова начинаем спорить о том, что стало причиной российского вторжения в Крым. Отмененный закон о Кивалова-Колесниченко или все-таки немножко не это было причиной? Что стало причиной вторжения на Донбасс? То, что там условно говоря, ущемляли русскоязычных, или все-таки Русские танки какие-то... пришли, Да, или да. русские танки пришли. Потому что чиновники на самых разных уровнях, начиная от главы администрации президента Андрея Богдана и заканчивая главой СНБО, они делали какие-то заявления, которые, на самом деле, мы все уже давно прошли в 15-16 году. Ну, из серии, например, нужны ли нам Минские соглашения, в какой очередности мы должны выполнять пункты, как должна быть устроена украинская языковая политика, нужно ли менять, там, я не знаю, культурно-символическое пространство страны. У меня было полное ощущение, что я сейчас могу открыть архив, достать статью 15-16 года, исправить пару дат и точно так же ее отдать в какое-нибудь А издание, почему так? и она будет актуальна. Ты знаешь, у меня отчасти было ощущение, что, ну, понятно, что команда Владимира Зеленского неоднородна, там есть люди, которые были погружены в пространство украинских трансформаций, как Дмитрий Кулеба, например, да? А были, которые не погружены. А были люди, которые пришли во власти либо с сценических подмосток, либо из-за кулис этих самых подмосток, потому что они были юристами 95-го квартала, менеджерами, я не знаю, пиар-агентства какие-то возглавляли и так далее. То есть их уровень дискуссии, их уровень понимания реальности, их уровень вовлеченности в реальность, ну, был минимальным на протяжении всего периода, начиная с 2013 года. Пока, условно говоря, страна там воевала на Донбассе, они думали о концертном графике. Пока страна, условно говоря, там уходило в волонтерское движение, они занимались продажей лицензий на съемки каких-то фильмов. Пока страна дискутировала о своем собственном прошлом и о своем собственном будущем, эти люди снимали какую-то кинопродукцию. И поэтому они были вырваны из пространства всей этой дискуссии. И когда они внезапно, случайно, по мановению волшебной палочки, оказались внутри власти, и у них появилась необходимость артикулировать какую-то свою позицию по этим вопросам, ну, это как, условно говоря, третьеклассника ты затаскиваешь в 6, 7, 8 класс или на первый, второй, третий Начинаешь курс. его мучить вопросами, Да, да. и начинаешь ему задавать вопросы, а он тебе отвечает в рамках таблицы умножения, условно говоря, потому что ничего другого он больше не знает.